Опять дроны пошли. Не знаю, слышно, нет. Над селом, краем села у них дорога здесь. Я когда в лесу на охоте вечером, всегда там летают. Будь здоров, Иван Петренко. Разбудил их вечером. У них сон был, теперь чихают. Хурма. А, хурма. Все, не хотят жрать. Спать хотят. Да ладно, чуть-чуть-то поковыряйтесь. Пошли в спальню. Зря только будил, да? Рыжух. Что, всем привет. Ну-ка, давай, поговори. Всем привет. Ухо, да, ухо. Ну, что надо? Да. Молодец. Фу, что это такое? Пылишь что тут ушами своими. Нормально все? А? Молодец. Ох, какие щеки у нас. А уши. Ой, давай. Разбудили кабаниху. Хурмоня, иди сюда, Хурмоня. Фу, вонь вот кабана от нее, реально. Что надо? Рыло немытое, а? Ботя, здорово, боцман. Хурмонь, иди сюда, Хурмоня. А ты что хочешь, а? Что хочешь? Хурмонь, иди сюда, Хурмоня. Вот они с удовольствием эти отходы жрут. По 2 ведра вечером сыплю. Заелись, называется. Но ничего, зимой вечера у нас длинные, съедят. А я одновременно делаю размол и чищу снег. Он жужжит, зовет меня на досып. Колян пригнал трандычиху, фар поставил. Ух. Я думал, ты заблудился где. Уж хотел выезжать навстречу ее. Я на нем, кстати, сейчас прокатился и упал. Он валкий. А, все, на базе. А, эту херню сейчас отключим. Отсоединим. Миха, алиоп. Блин, какой ты грязный. Давай в снегу помойся. Ну-ка, покажи, алиоп. Слышишь? Бригадир, давай. Вот молодец какой, кыса. Пошли. Миха, подожди меня. Побежал. Холодно ему зимой-то.
Рождество у нас вот такое, ребят, посмотрите. Идет ливень. Вчера всю ночь метель, абсолютно всю ночь замело. И вот мы с утра боремся с этим мокрым снегом. Конечно, руки по локоть отскочат. Вот так снега у нас, видите. Но он тает. Дождь его сжирает. Вот ель, если видно, смотрите. Вся в дождю, в каплях. А мы продолжаем бороться на заднем дворе с этим снегом. Это ужас, ребят, реально ужас. Он гребет, но не чистит. Я где-то лопатой херачу его, где-то трактором. Сейчас покажу вот на УАЗике, чтобы вы понимали. Вот смотрите, вот такой ливень. Это вода галимая, просто. Собачек откопал. Здесь получается заулок вот такой. И постоянно метель забивает собак. Просто в хлам. Вот потихоньку откопали. Сейчас поим дальше. Пока еще солнце высоко. Да, тетка? Ты че? Иди на место. Шароебище тут. Ну-ка бегу. Давай, шухер. Давай, шухер, говорю. Лишь ходит. Голова босиком. А вот так я катаю дорогу, ребят, до этих ворот, до задних. Потому что других вариантов нет. Но если будет очень много снега, значит будем вызывать тяжелую технику в помощь. Вот так вот. Трек-трек. Сейчас еще к кабанам накатаем. Мне так проще пока. Вроде снег садится дождем и нормики. Раскидали мокрый снег, ребят. Смотрите, какой льет дождь на Рождество. И, кстати, через неделю обещают до 30 градусов мороза у нас. Вот это жопа, а не погода. Все-таки кто-то над нами эксперименты мутит. Интересно им, как мы, муравьишки, вытерпим, али нет. Гляньте, какой лупит. Он не прекращается. Я, короче, за день сменил 2 куртки. Перчатки уже и не меняю, потому что 3 минуты мокрые. О, смотрите. Лужи, лужи. Охренеть. Да, ребят. Отлично. Ну, почистили. А то мороз жахнет, совсем будет труба. А спереди, ребят, вот такая красота. Вернее, посерединке. Наперед я только иду. Пойдем бизона откапывать. Еще парковка. И бизон остался. Теперь дождь переходит плавно в какую-то крупу. Сыпет. Вот это погодка, да. Ну, а снега, во, видите, нормально. Еще сел от дождю-то. Весь день ливень. Все, вон прораб пришел работу принимать. Ну что, пойдем домой? Кофе пить, Мишка. Да, ребят, конечно, ужас. Весь день я без спины и без рук, если честно. Ну и тут все вот расхерачил. Все. Закрываем ворота и пойдем с Михой кофе пить. Мих, подожди меня-то, слышь? Жди. Вот, теперь пошли. Пойдем. Бездельник толстый. Слышь, ты встряхнись, ты мокрый весь. Охрана моя, я говорю, он хлещет собаки у меня, я контролер. Кстати, всех с Рождеством, народ, поздравляю. Всех благ вам. Главное здоровья и уюта. Пока.